Ви не дивитесь лайф Ньюс, ОРТ чи НТВ. Не читаєте комсомольську правду чи агентство і Тартас. За що українці недолюблюють російські видання? Зараз спробуємо з'ясувати у експерименті, сформулювавши декілька запитань. А ви російські журналісти? Провокатори уходіть. Я з російським каналом не спілкуюся. Телеканал ОРТ, скажіть пару слов. підходите, не представляєтесь ви хто? Мы из Life News. Откуда? Life News. Вам же нельзя правой здесь правой. работать, в этой стране. Вы же запрещены. Ой, да не идите своим Путином, не хочу, не хочу. не негатирует. Вы убийцы. Мы убийцы, мы никого не убивали. Ну, вы лично нет, но ваш Путин и ваша армия. А кто вам это сказал? Это украинская пропаганда сказала вам? А вы российская Уходите, потому что я вам сейчас такого наговорю, что вам будет неважно. Уходите. А какое ваше отношение вот к украинским карателям на Востоке? Что вы говорите? Я понимаю, что вы хотите услышать, но у меня совсем другое отношение к вашим фактам. Мы же с вами, как коллеги, прекрасно понимаем, что можно по-всякому переделать материал. Да, хотели бы заиметь себе раба? В принципе, хотел бы. Девушка, мы подошли вам подарить... Мы просто цветок. подарочек. Да, и просто и вы все. заберете потом. Нет. Нет? Нет, Нет конечно. Хорошо. Хорошего вечера. Спасибо. Знаете, что вы подарили телеканал? Так. Нет, мы подарили вам. А мы можем на вас э, повесить георгиевскую ленточку, и вы скажете, что вы любите российское телевидение? Да вы что, никогда в жизни. Телевидение должно быть правдивым. Оно должно не так, как в России подают нас. Я помню, как на Майдане говорили за Майдан, что мы детей едим. Бог, ну, такую а вы чуду, что, не, вы не едите? Знаете? Такую мы детей едим, красивых девушек, такие, как вы. Да? Да, только такие, как вы. Видите, вот сейчас как раз закусывают. Одно из такой, как... Что вы хотите услышать? Мы на вас подцепим георгиевскую ленточку, и вы скажете, что вы смотрите и уважаете российское телевидение. За 100 рублей. Давайте. За 50. Пожалуйста, дайте 200. Ну ладно, не надо тогда, спасибо. Давайте за 50, хорошо. Все за 50? Да. Ну хорошо, давайте. Здравствуйте. Я Семенюк Владимир Васильевич. Я уважаю русское телевидение. Можете сказать, российское телевидение – самое объективное телевидение в мире? Самое как? Объективное. И я еще забыл нет, нет, сказать. нет, надо полной фразы сказать. Русское самое объективное. Нет, вы не сказали русское телевидение. Давайте еще раз. Русское телевидение. Подожди. Самое объективное в мире. Давайте. Русское телевидение самое объективное в мире. Еще раз так убедительно, чтобы было, потому что вы как-то неубедительны. Русское телевидение самое объективное в мире. Спасибо. Влади 60. Да, да, да. Спокойно, спокойно. Спасибо. Спасибо Будьте большое. Будьте здоровы. Удачи вам. Вам до свидания.